за то, что помогаете нашим. Да. Ой, спасибо и вам. Мы здесь, мы гордимся Мариупольцами. Все, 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 все мы один народ, все мы. Да, все мы, мы украинцы. Мы, мы хотим мира. Один мир. Да, больше да, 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 что... звезд с неба не надо. Нужен мир и достоинство, да, единство. Это все получится. Обязательно, все будет хорошо. Да. Пойдем мы к нашим друзьям, пройдемся а сейчас, да? Пойдем, подойдем. Наші творчі колективи міста запрошуємо всіх небайдужих доручити долучитися до благодійної акції. Давайте описками зустрічати наших артистів. первая точка разгрузки. Вот, к ребятам в 14 привезли вот на бетере на эти решетки кумулятивные. Вот. А, сейчас их выгрузим. И остальное загрузим, поедем дальше. Здесь ремзона, они ремонтируют и эти БТРы будут защищены, спасать наших ребят. Мы вместе с швейцарскими партизанами, которые для этого организовали аукцион, мы собрали нам тысячи евро для того, чтобы экранировать беттеры. Вот сейчас в данном случае 14 бригад. Тяжело в машине 4 тонны тянуть. Поэтому сейчас мы вот получится чуть-чуть отгрузим и станет ему легче ехать. Ну вода здесь не нужна, ребятам, повезем дальше. машина бомбезна. Просто супер <реш> машина. А откуда эта машина? А сам волонтеры подогнали. Для ротного подарили. Это же а, мы ее трошечки удосконали, подняли, обварили. Хорошо бегает. Нормально. Сережка. в холодильнике. Можно ну, ну, такую ну, ясочку брать, да? А берите обувь. Да, это я сушу. Давай, Сережа. Давай, Давай я иду. Да, да трохи чтобы они были в морозильнике. Дуже спасибо вам. Я... <пишу да, давайте я ему передам. Вот вы можете разделить, я не знаю, как хотите. сади тут. Матюки. Вот, на Фиата. Не дверь. не можем взять. Вот и люди. да. Вот есть ли человек, Я своим эвакуатором возьму. Что это будет, такие наклеечки? Металлические. А что, одну, Нашу сюда Закругляемся по Закругляемся, И поехали. Все, гарно вам, дякую. Давай. Всем вам тоже гарно, дякую. Спасибо. У нас как вы, держава не справляется здесь мало. Ну потому что у вас богато. <свы> <свы> С утра мы поменялись. Здесь колеса на этой стороне, когда пришел к машине, они были почему-то пустые. А сейчас вот до дороги стрельнуло еще одно колесо. Хорошо, что у нас есть запаска. Ну, а что ты сделаешь? Тем более мы везли 4 тонны. И колеса подгулявшие, не новые. Поэтому оно так и произошло. Ну, сейчас-то выгрузились уже легче дальше. И сейчас дальше еще выгрузимся, еще и дальше пойдет. Полетим. сильно какая-то дырка непонятная прям как будто вот смотри посмотри не просто так она пройдет я услышала хлопок я думала это шина ничего себе да, вот. она у нас течет метод, он работает. Ну я что, там эти дырки сократил, залил. Работает, конечно. На какое-то время это работает. Но завтра надо по-любому покупать его менять. ну давай, джигит. Температура 15 тысяч уже. Но Мы сейчас погнали. будем. Э -э не, ну, ну вот сейчас не поднимемся, не я не тебе не покажу. Это. Санузлы в первую в в очередь, в в в очередь в к... в воду поменяем, тюрьме, душевые кабины сделаем, а потом уже зайдем в казармы, в потому что, не не ну, не конечно, не то, не что нам предложили, не это не летом не это не сносно, но зимой мы же здесь просто погибнем от холода, от болезней, и я не знаю еще от чего. Это Это да, я понял. Это тоже его делают? Слушай, неплохо сделано вообще, я смотрю. И качество хорошее, очень известное. Что-то тут застыкал, понимаешь? Вот эта часть, которую мы пошили, вот э, очень скользит. То есть. А, аллигатор, ты сам не тяни. Сейчас пришлю Саню. Подожди, оставь здесь, оно никуда не денется. Вот здесь мы поставим две душевые кабины. Ну мы сами сделали, мы уже заказали. Потом с завтрашнего дня начнем делать ремонт. Здесь эти большие, конечно, передвинем. Это все собьем, окно поменяем. Сделаем нормальный ремонт, чтобы люди приходили нормально сюда писали. Ставим как раз три штуки. То есть отнесем все нормально. Здесь радили на эти все поменяем профи. Оно немножко страшненькое, но мы все переделаем. Такие красивые цвета, чтобы даже когда сыро и холодно на улице, то здесь был теплый цвет такой, согревающий. 24-го годовщина освобождения Ли да, да, это, это да. моя рода э, при поддержке 24-го отдельного пострелкового батальона брали Ли сейчас? Больше никакие части не участвовали. Mm -hmm. вот. Два двухсотых, один трехсотый, один подбитый танк и город наш. Около 7 часов боя где-то было. И мы здесь обживемся, сделаем все нормально, чтобы солдаты приходили сюда как домой, чтобы они после службы не бежали, хочу домой, а чтобы им хотелось здесь задержаться. Поэтому надо и ремонт нормально сделать, и условия, естественно, соответствующие для людей, чтобы они чувствовали себя комфортно. И тогда они, естественно, будут с удовольствием служить и все время проводить на службе. есть, отлично, отлично. Ну, потому что человек болеет за вас. Это не везде. Все, когда говорят, что там вот, там пьют, гуляют, бардак, это все зависит от команды. Да? Да. Зачистили Маринку, аж до самого знака Донецка. Представляешь, потом команда столб начали давить стрелы, здесь вот. И восьмидесятка их там принимала, а мы отсюда выдавали. Все пары убежали аж бегом, обстреляли нас, правда, с минометом. Маша Арта стояла 55-я, да, уральский казарм. После этого разведка мне, я же послал туда разведку, доложила, где снайпера. Могут быть, но я так думаю, что именно так и было, да. Два танка вперед послал чтобы они на полном ходу улетели и сразу расстреляли эти два больших дома. И вот так мы их, конечно, завалили. Они не ожидали, что мы так напор, они так мы начали бежать, потом побросали машины, все там. Конечно. Столько трупов на дорогах там не валялось. Но самая проблема не серые, а наши солдаты. Это отсутствие дисциплины. Алкоголизм и вот этот бардак, который, например, стоит, это, конечно. Я ему говорю, подожди, ты хочешь с меня высчитывать деньги за то, что ты мне тут вот каждый день кашу, которая холодная лучше не ставил, но ну, она торчит. Да? Чай непонятно какой, заваренный, кипяченый распят уже. 9 часов построения, 10 часов у нас э, с 9 до 10 мы уже э, не там читает замполит. 10 часов у нас тактические занятия. С 12, 12 до 13 обед, с 13 до 14 у нас тихий час, они там отдыхают, с 14 до 15 опять законы, с 15 у нас тактические занятия, до 19 все заняты, понимаешь? И я с ними целый день, и они там не шарятся, у них нет времени, понимаешь? Вчера ездил начальник начальнику спортзала допинг где хорошие тренажеры пацаны будут приходить качаться там бесплатно не вот здесь будут хорошие беседки будут сосенки так вот не вот интересно виноград будет это дикий и все это Ты ж молчишь А что это за машина? Ха, теперь Давай. давайте я пролезу, Давай. как этот. А, в мультике, помнишь, волк, да, сейчас зайдем, наедимся и будем выходить так. Да. Эх, заходи, если что. Бля, пролез, ты посмотри, какой. Медикал. Значит, я похудел. Ух. Орел! Класс. Ну вот это наши вот решетки, это, которые да. вот устанавливали мы на БТР. Вот это на вот этой машине, да? Да, вот это справа да. наша. И как наш этот пятикурица плачет? Не, это не ваш. А, да, наши. Наши. Наши, Это... же... вот, вот, вот стоит машина впереди. С решеткой. Пятигорец заговаривался о том, чтобы их сварили на заводе, как он там называется, Китмс, по-моему. Завод на набережной. Там самовары изготавливают. И вот там изготавливали эти решетки. Вот. А уже проверяли, не у них не было еще работы, да, такой? По ним боевой. По ним. Слава богу. Я думаю, вот. до дембеля. Да до дембеля работы, да? Вот такую красоту сделали. А и это спасет не одну а жизнь. А краю, вот. а, у них была одна машина, которая вышла оттуда. В ней было три попадания. Три, представляешь? И вот эта решетка ее спасла. <режит> кому одному одному. Ремонт в полевых условиях. Сделали один двигатель, полетел второй. Двигатель. Да, ну понятно, это какого 70-го года выпуска Нет, как выяснилось, выяснилось, эти двигатели завод вообще не делал. Они были на консервации, они без проверки, без ничего поставили а -а -а. Вот и все. Смотри. Видишь? Вот видишь, вот состояние. Так это новый мотор, ты же видишь, это новый, они с консервации, Но уже из-за того, что много лет они стояли, пересохли, и вот это все приводит ко всем этим поломкам. Вообще, я ее должен менять каждые три года. На у нее да? должен быть там в этой резины, если мне память не помнит, изменяет, 50 или 60 тысяч. Да, да. А, ну маркировку чуть-чуть, я сейчас опишу там, если вдруг будет, то наберешь я это скажу. Есть. Земля, если подождите, еще один. Еще один. Сейчас. Ну, в обратку уже. Модель, позирует. Красавица. Ну, я как всегда свой фотоаппарат не найду. Все будет хорошо. Так, это, а во сколько? Ну, ребята в то время здесь же, они... На... пятого утра. Да. Ну, один ходил тут, ну, что ты один сделай. Ну, что тут один сделай. А сколько было? 43 человека их было. Ну, тут там... Да. да. А вот это, вот это вот, вот, там глей. Вот это вот, там останки поховали. Да, рука, нога, внутренность, это вырыли, чтобы собаки не А это все, а все горело, это а вверху. И вот так, как туда проходишь, даже еще от ракетницы видно металлический асфальт. А это тут. Вот это, да, вот Это башня, оттуда я рванул, а там же снаряды были. И ага. из БТРа рванул, прямо кинул. Так в это время они живые были, когда вот это с вертушки их жах? Там ми живі були, ми там пряталися. А там 133 стояв. Тут якраз і кукургушка почала сходити. І вони почали нас змоляти, почали змоляти. І пацанчик один каже, це не наші. А я кажу матюком, які кажу, це наші. І ще наші, кажуть, не стріляли. Це ми сюди старший лейтенант дзвонить по телефону. Зараз я узнаю, що по чому. Так і там є. Господи, Боже, милость твоя. Так, давайте воду кидайте в машину. по всему фронту. Вот это Добрый автобус. Как же не вы, то у нас бы была война, и давно был бы СНР и еще что-то.